делает француз, когда кто-то чихает? Ну, принято считать, что если мы говорим о каком-нибудь светском рауте или что-нибудь вроде того, то тогда мы должны сделать вид, что мы не заметили, что кто-то чихнул. Но если мы говорим о друзьях, приятелях и, в конце концов, пожелать здоровья, да, как в русском языке мы говорим, кто-то чихнул, мы говорим, ну, будь здоров. А французы, в свою очередь, говорят «à vos souhaits» или же «à vos amours». Или, соответственно, на «ты», «à tes souhaits» или «à tes amours». Очень романтично, но, собственно, в духе французов.